вас. Сьогодні ми презентуємо вам нову телепрограму Незручне запитання. На будь-які ваші незручні запитання відповідатимуть гості нашої студії. Першим ми запросили начальника ОС України у Херсонській області, генерал-майора міліції Олега Літина. Вітаю вас, пане генерал. Добрий вечір. Я думаю, що от ваша установа є саме такою, що звертається з проблемами і з незручними запитаннями, адже з радісними там повідомленнями до вас майже не йдуть. Так? Але если что-то людина все все-таки телефонує до милиции, вызывает милицию. Разом с тим лунає чимало і критики на адрес республиканцев. Чуваете вы, что доверие до сегодняшней милиции увеличивается? Ну, хотелось бы, конечно, почувствовать, что люди начали больше доверять, хотя я думаю, что сколько бы мы ни делали хорошего. Милиция все-таки еще остается карательным органом. Как бы мы не хотели ее превратить в орган обслуживания населения, все равно она выполняет карательные функции государства. И поэтому в любом случае есть люди недовольные. Потому что ну, не каждый, каждый человек старается вину свою переложить на кого-то. И очень мало людей, которые действительно вину свою осознают. И за то, что в отношении их применяет милиция мало кто берет вину на себя все думают, что виновата милиция, общество какое-то там отношение к ним поэтому, конечно, хотелось бы, чтобы доверие повышалось и мы делаем для этого все что от нас возможно и мы и министр наш, и старый министр который ушел, и новый сейчас взял его курс и чувствуется что как бы курс будет тот, который будет идти на доверие людей и все-таки на уничтожение этих карательных функций и все-таки мы должны стать органам которые будут работать на людей но бывают такие случаи когда одна паршивая овца своим поступком перечеркивает все старания скажем там несколько тысячного коллектива это суспильство, такая милиция так у вас на ветвях и, и народ и милиция едины. хотелось чтобы было но так будет. но должно быть такое знаете паритетное взаимопонимание люди должны понимать милицию и милиция должна понимать людей и они І кожен має жити з кожним життю других людей, а не тільки своей. Я думаю, що довіра до міліції все ж таки є, адже ми анонсували наш ефір і отримали чимало запитань і телефонували нам, і на електронну адресу ми будемо сьогодні озвучувати. Тому деякі ми систематизували, деякі є конкретні. От до речі, Сергій запитує. Останнім часом почастіше повідомлення щодо хабарництва з боку міліціонерів. Що ви можете сказати з цього приводу? Чи можна подавати це явище? є хороший приклад Грузія? Мається на увазі, що там підвищили зарплату. Так, от яка для нас прийнятна модель, в першу чергу, ваше ставлення, ваші дії, коли це трапляється? Я думаю, що абсолютно не согласен, щоб більше почали брати взяток. Просто раніше. Политика милицейская была такая, если поймали кого-то, что взял взятку, его просто тихонько выгоняли, и это не поддавалось какому-то разглашению. Сейчас, в принципе, выявляет всех взяточников наша служба безопасности, то есть это те же самые милиционеры, которые занимаются функцией контроля над милиционерами. С одной стороны, конечно, то, что мы показываем обществу, что есть у нас взяточники, это плохо, с другой стороны, нормально, мы сами с ними боремся. Поэтому, ну, Грузия, конечно, но ну, я думаю, что все знают, что грузия просто финансируется милиция не грузинским бюджетом, а, скорее всего, американским. Поэтому э, взять соотношение жителей Грузии и милиционеров Грузии и Украины, конечно, оно там пропорционально очень маленькое. Но мы посмотрим. Ну, а грузия... в там больше закладывали? если все с нашими украинскими милиционерами? Ну, ну, у нас же тоже милиционеров зарплата. Начальнику у меня зарплата, например, 10 тысяч гривен. Да, в, в, в милиционера сержанта Беркута 4 тысячи, милиционера ППС до 2 тысяч. Я думаю, ну, что там, наверное, в разы больше. В разы больше, и вы знаете, что там выгнали всех милиционеров, набрали новых. Ну, Но этот, это ж, мы посмотрим, что будет у них через 5 лет, потому что, как бы, Начало это хорошее. Что-то не выход, ведь много профессионалов, да? Я думаю, что да. Ну, если взять, что в принципе весь преступный континент, континент Грузии переселился в Россию, в Украину и в другие страны. А вы знаете, что ну, очень тяжело мне понимать, что такое демократия. Если в Грузии за то, что человек называется вором в законе, есть уголовная ответственность. Ну, как-то тогда вот с демократией как-то у них там ну, какие-то понятия другие. Я То, не еще понимаю, их, до демократии, так? Да. Ну, мы посмотрим два года, пока у них там как бы все нормально. Посмотрим, что будет через пять лет, когда, я думаю, финансировать же их не будут постоянно там другие страны. Когда вот они перейдут на свой бюджет. Все зависит от экономики. Какая экономика, такая зарплата. Если в стране нет денег, то это надо отобрать в пенсионеров, в учителей, и так мизерную зарплату отдать нам, это тоже будет неправильно. На продолжение темы, Александр Иванович, закрыт Кажут, есть специальные таксы за зеркало генерала, за высокие милицейские посады. Это правда? Вы сплачивали за какую-то свою посаду? Ну, чтобы Александр Иванович понял, я в несколько этапов отвечу на вопрос. Но первое, звание генерала милиции присваивают президент Украины указом. Раньше это был один день, это день независимости. Сейчас есть такая практика, что еще на день милиции присваивают звание генеральское. Значит, что касается, как можно получить генерала, будучи в Херсоне. Здесь одно генеральское звание, это начальник управления внутренних дел Херсонской области. Звание, звание генерал-майор милиции. Да. Ну, что касается милицейской сферы. Ну, если вопрос ко мне, платил ли я или не платил, я вам немножко расскажу как бы, историю своей жизни. Я работал после Херсона в Ялте. Ну, я не думаю, что каждому там повезет работать в Ялте. И просто я не думаю, что есть в Украине где-то Место лучше, чем Ялта, да? Mm -hmm. Когда прошел Николай Васильевич Белоконь министром, он сказал, хватит тебе тут на солнце загорать, поедешь работать на мою родину в Винницу. Что такое Винница? перед моим приездом там было совершено несколько террористических актов, если вы помните, там взрыв, взрывали маршрутные автобусы. Вот. Я понимал, что отдыхать там не придется. Поэтому, когда меня перевели туда, можно было... Ну, меня не спрашивали там, хочу я или не хочу. Сказали, поедешь, я поехал. Я там получил звание генерал-майора. Положено начальнику УВД Винницкой, Херсонской и других областей. Это звание генерал-майора. Я не знаю, что я должен был там платить или просить. Раз меня назначили на эту должность, значит, я должен получить это звание. Притом сроков между полковниками и генералами, в принципе, никаких нет. Все зависит э, от должности. Это была еще одна сходинка, для вас. Так? Да. Что касается, как я попал в Херсон, после определенных этапов я после работал... Григо, до речи, да, я работал начальником департамента уголовного розыска Украины. Э, кстати, должность начальника департамента уголовного розыска Украины предусматривает звание генерал-лейтенанта, что выше, чем в Херсоне. Я не знаю, по каким причинам меня вызвал и министр и говорит, что надо, чтобы ты поехал, поработал в Херсон. То же самое он мне задавал, я приехал. А чтобы ответить, какие таксы, знаете, надо быть либо в роли покупателя, либо в роли продавца. Ни в одной, ни в другой роли я ни разу не был. Поэтому я не знаю, как ответить на этот вопрос. Ну, это такая правда. Я не знаю, мне об этом неизвестно. Так, ми продовжуємо нашу програму і звертаються телеглядачі з такими запитаннями. Як взагалі ви ставитеся до критики, відомо, що ви такий жорсткий так? чи надходять на вас скарги до Міністерства внутрішніх справ? Там надходять, звісно, знаєте, критику, я думаю, що з как бы, особою радістю не воспринимають ніхто. Но если критика справедлива, любой человек должен понимать, если его критик, критикуют справедливо, это нормально. То есть, значит, ты должен понимать, где-то ты что-то неправильно я не делаешь. Не Поверишь, что критика подобается, ведь ей справедливость. Ну, Можно там порадовать, а если критиковать, ну я не знаю. Нет, ну, вот, ну она же не должна быть нравится или не нравится. Главное, чтобы ты ее понимал и вовремя на нее реагировал. Я вам скажу, когда человека постоянно хвалят, это тоже неправильно нету людей идеальных, в которых нету недостатка. Я считаю, что у меня недостатка очень много и есть за что меня критиковать. Да, но когда пишут подпольные анонимки такие, где ну как бы пишут такие гадости, мерзости, которые просто ну любой человек прочитает их это оскорбление, и обида. Я считаю, что это люди просто убогие какие-то, обделенные а и мозгами, и интеллектом. Разведаете? Э, ну, разглядаются, чем не разглядаются, все равно это неприятно. Все равно, как бы, приезжают, проверяют, и когда там пишут такие вещи, просто что ну, человек, скажем так, адекватный, такое не напишет. Это либо убогий, либо больной, либо ублюдок. Иначе я его просто назвать не могу. Обиженных очень много. Понимаете, когда мы сюда пришли, я пришел как бы на свою землю. То есть со всеми людьми, которые здесь были, практически я начинал работать. Переговорили со всеми. Правила игры такие. Работаем вот здесь, вот это вот табу. Да? Начали люди уходить, потому что, ну, конечно, нормально было, когда им платили, когда э, было там ездили и изымали какую-то мзду, когда, понятно, работали в каждом доме эти игровые автоматы. и Ясно, что кому-то кто-то имел от этого доход. Тут вдруг это закрыли. На любом рынке сейчас говорят, когда же его отсюда уберут. Наконец-то мы поставим эти автоматы. Вот мы купили там сто этих автоматов, потратили деньги, он не дает нам работать. Вот не дает. И денег не берет, и не дает. Да, понятно, что будут критиковать, будут писать, потому что я, в принципе, не выгоден для тех людей, которые хотят заниматься там нелегальным каким-то бизнесом, ни я, ни моя команда. Понятно, что они будут писать и делать разные гадости. Ну, это флаг им в руки, пожалуйста, пишите. как вы думали, что у милиционеров есть спонсоры, адже и дни милиции, которые вы проводите так очень красиво и Зірки приїздять завжди, так і чимало відбувається ще таких заходів, які за підтримки спонсорів. А от запитуєте виглядачі, якщо у спонсорів виникають проблеми з законом, ви їм допомагаєте? Ви звертаєте на цю увагу, ви підтримуєте їх чи все ж таки все відбувається за законом? Ну, що таке спонсор? Давайте почнемо з того, щоб ви розуміли, що таке спонсор. Значит, если раньше согласно статьи закона о милиции мы имели право обращаться с письмами, чтобы нам оказали какую-то помощь, сейчас мы этого делать не, не имеем права. То есть человек, который хочет оказать помощь милиции, он должен сам прийти, написать заявление: "Я хочу оказать помощь", да? А я так... это очень много. Потом наша внутренняя безопасность должна проверить, не является ли этот человек субъектом какой-то проверки, какого-то уголовного дела, каких-то разногласий с законом. Если этот человек совершенно чистый, не является нашим, скажем так, потенциальным клиентом, тогда мы можем взять эти деньги, они сдаются или перечисляются в бухгалтерию, в бухгалтерию приходится, и мы можем их потратить, на какие-то определенные цели, то есть оттуда денег себе никто не может взять, никто не может забрать, то есть это либо профсоюзный комитет решает куда идет, либо начальник органа, распорядитель кредитов решает куда идет, но есть определенные статьи, то есть ну, когда мне говорят, что заставляют там давать деньги спонсорские, ну это просто ну, бред какой-то, если милиционеры... если милиционеры приходят и заставляют вас давать какие-то деньги есть прокуратура идите пишите это чистая коррупция пожалуйста людей будем привлекать а у нас же много людей которые работали с нами любой милиционер который отработал вам 20-25 лет вот у нас есть бывший мой коллега мой близкий друг Эдик Репелевский который сейчас директор серьезного совхоза. Он нам на каждый праздник он всегда оказывает помощь. Он бывший милиционер, он знает трудности милиции, говорит, я хочу вот сделать такой подарок. Просто нет, мы его принимаем. Ну, и життя. А если трапляется ситуация с спонсорами, с законом, то вы отримуете? Знаете, я не, Помогаете думаю, им? я не думаю, что у этих людей, если, это, если у них ситуация и в отношении них их действует незаконно, конечно, мы помогаем. А если он ворует, а чем мы ему будем помогать? Во-первых, он никогда не будет нашим спонсором, потому что, я же сказал, он будет на учетах стоять как Субъект нашего внимания, он уже не может быть нашим спонсором. Что это нормальный, порядочный человек, и где-то в отношении его какие-то противоправные действия, конечно, мы им будем помогать. И не только мы, всем людям должны помогать. А наши телеведущие э, потянули вашу работу, кажут, что очень активная позиция у генерала, много сделано. Вот мы показывали другие телеканалы, что вы открыли дежурную часть, да? э, там, следственные изоляторы, камеры такие современные. Создается впечатление, говорит Елена Сергеевна, что генерал стремится к политической карьере. Интересует ли вас политика, Валентина? Валерий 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 Валерий. Знаете, ну, любой политик это должен быть такой гибкий человек, чего обо мне не скажет. Я, я никогда не был гибким, я никогда ни перед кем не присмыкался, поэтому в политику у меня Вы дорог... преувеличиваете. Политика у меня, в политику у меня двери закрыты, я никогда не стану а быть там клоуном на политической арене просто я, я не хочу быть я милиционер я считаю что я что-то научился там за 25 лет работы в милиции что-то могу и думаю что я больше пользы принесу в этой сфере ну политика просто даже не обсуждается мне много задают вопросов что я там пиарюсь абсолютно нет я ну хотел бы чтобы люди все понимали что мы такие же какие они и, как говорил экс-министр Юрий Александрович Смирнов, он говорил всегда такие прекрасные слова, что любая должность – это как номер в гостинице. Рано или поздно придется его сдавать. Поэтому я эту должность не приватизировал, не купил. Если мне скажут, друг мой, ты вот нас не устраиваешь, тебе надо либо уйти туда, либо уйти куда-то на отдых. Я даже не стану, не стану там возмущаться, не такие стану Такие этапы, до никого... были у вас? Да, у меня не раз были такие этапы, и после помаранчевой революции выгнали за 24 часа, неизвестно за что, потом восстанавливали. Это, ну, понимаете, не может быть всегда белая полоса, всегда бывает черная. Я считаю, что это правильно. Когда человеку всегда хорошо, это очень плохо, он расслабляется. Это такая своеобразная закалка. Поэтому я не хочу ни в какую политику. Меня совершенно устраивают здесь или в другом месте. Я люблю это. Милиция – это моя жизнь. Поэтому я считаю, что я здесь принесу пользы больше. Есть запитание, что касается вашей службы и особистей, если не то… Конечно. Есть такого направления. А какие марки ваших автомобилей службовые и особистей? Так, службовый автомобиль Toyota Toyota, не помню, Toyota хорошая, то досталось мне еще от, от бывшего начальника УВД, нормальная машина меня вполне устраивает, личная машина у меня Mercedes, тоже хороший, я на Mercedes езжу с 2002 года, это любимая моя марка, поэтому я очень люблю машины, поэтому я думаю, что... Там прятаться, ховать хорошую машину я никогда не Машины буду. Есть всякие, есть и мерседес. Да, есть и Мерседес, да. Ну, это моя любимая машина, поэтому я на ней езжу. И знаете, я думаю, что в чем-то я себе, если я себе там за 20 лет отказывал в семейной жизни, 10 лет жил там по общежитиям, по чердакам, по гостиницам, да, то я имею право ездить сейчас на хорошей машине. Потому что, ну, в принципе, больше у меня ничего хорошего нету, да, кроме жены и детей. Ну, естественно, и мамы. И в 70 лет ездить на Мерседес, я думаю, уже не надо будет. А пока есть здоровье, пока есть возможность, я буду ездить. Хобби есть у вас, чем занимаетесь? Да, хобби у, меня, хобби у меня раскрытие преступления. Я люблю этим заниматься. Поверьте, ничего другого я не умею. Я даже разучился бринкать на гитаре. Как-то мне один народный депутат подарил хорошую гитару, я попробовал и уже пальцы не туда стоят. Поэтому я понял, что надо заниматься тем, чем умею заниматься. То, -то вы сейчас и практично э, занимаетесь раскрытием? конечно. Ну, начальник УВД обязан этим заниматься. Тем более, ну, я, я ж оперативный сотрудник, поэтому я должен заниматься этим. Я люблю, мне это нравится, и я всегда стараюсь участвовать где-то в чем-то. А вот не хотели бы быть министром внутренних справ, тоже запитывают телеглядчики, видите, такую оценку высокую вам дают? Тобто, Знаете, думаю, что... вот э в некоторых людей создается такое впечатление, что вот начальник милиции это все, это, это, это уже, это уже, начальник УВД это вообще все. Пускай хоть один придет, попробую, знаете, я тоже, я честно вам скажу, я никогда не мечтал стать каким-то начальником. Ну вот, когда я стал начальником милиции, я думаю, ну это, ну это супер, это, это наверное, Бог мне за что-то дал, да. А когда я первый день вышел на работу начальником... Вам, короче, вы считаете, идильный, чем, я знаю, вы распобедали, уже подобалось. Очень. Я вам скажу, что самая, ну, на мой взгляд, самая такая вот работа где можно себя проявить это участковый инспектор потому что это это начальник, это начальник на свой начальник над над людьми да, ну, как бы. Людей. это я, я считаю что я я иногда сейчас заезжаю в те деревни где я был участковым инспектором поверьте зайду в любой дом мне насыпят тарелку борща хотя хотя ну будучи участковым инспектором тоже был очень жесткий я принципиально относился к этим всем нарушениям. Ну, опять же, никто там не скажет, что а, вот помнишь, когда ты меня. Ну, как бы главное к людям э, относиться справедливо. Если ты его наказываешь, человек должен понимать, за, шо, за, за что ты его наказал, не за то, что у тебя какие-то личные амбиции. Ну, нарушил закон, объяснил человеку, наказал его. Так вот э, к вашему вопросу, знаете, когда я первый раз приехал э, в Винницу, да и у меня было 9500 подчиненных. Винницкая область, наверное, там в разы больше, чем Херсонская. И мне приходилось отвечать за все, я думаю, за что мне такое наказание. Вот я был себе в Ялте, да? Море, в УВД прямо на берегу моря. Красивые женщины, да? хорошее солнце. Ну, полковник. Да, да, да. Ну, мы их только видели, потому что <laughs> на набережную практически с кабинета выходил балкон, и можно было выйти посмотреть. А на самом деле адский труд в Ялте, особенно летом. И вот я приехал в Винницу, и за все я должен отвечать. За все. Понимаете, насколько это тяжело. И, а благодарность какая? Кто-то где-то, как у нас в Херсоне, с милиционеров проштрафился, а это начальник УВД. Мало того, что с министерства дают по голове так что караул и люди еще. Поэтому, если кто-то думает, что это такое счастье, что тут начальник УВД сидит на бочке с деньгами, все ему что-то несут, поверьте, это далеко не так, ну, далеко не так. Я в Виннице год прожил на квартире, поверьте, иногда домой отослать там каких-то, какую-то тысячу рублей, тогда зарплаты были намного меньше, это было проблематично. Если кто-то хочет, пожалуйста, никто ж никому не мешает, никто не ограничивает. Пройдите путь, который который прошел, я садитесь и командуйте. Может, у вас получится лучше. Я, ж... я буду только рад. Если кто-то после меня придет и будет работать лучше, чем я, я буду только рад, поверьте. Я за то, что вы пришли и согласились на такую открытую разговор и успехи. Спасибо вам, шановные товарищи, Это была программа «Незручное запитание». До наступной встречи.